Всем привет, с вами Альтрон. Сегодня будет гайд по расстановке турель на карте Blizzard World. Итак, давайте начнем. Первое, тут не будут все турели, так что только самые основные. Первая турель будет защищать первую точку. Ставится она на балконе у стога сена. Ставится она у стога сена еще не вот потому, что она простреливает очень все хорошо, но и потому, что за стог сена можно спрятать Торбьерну и чинить ее безопасности. Просматривает она саму арку и все проходы к точке. То есть право, лево, под статуей и так далее. Следующая турель ставится у точки самой на ХГ. Заходим по лестнице, поднимаемся по лестнице и запрыгиваем на эту лодку. Дальше видим коробку, запрыгиваем на нее и ставим туда турель. Ставим турель на эту коробку. Она простреливает все подходы к точке, тоже, кроме спины. Но есть минус этой турели. Она легко ломается. Также, если у врага есть фара, то лучше репикать. Именно на этой карте лучше репикнуть Торбьерн, если у вас нет хорошей защиты. Так как эта карта для фары очень хороша. Рассматривает на все проходы. Сейчас вы увидите, какие. Но ее видно с фары. Следующая турель ставится тоже у точки, только впереди ее. Эта турель очень хороша, когда враг прорвал оборону и захватывает точку. Фары ее эта турель не видит, так как ее защищают слева, справа стена и крыша. Враги тоже не будут ожидать, особенно под ультом. Когда битва идет на самой точке, это очень хорошая турель. Если поставить ее правильно в середину, то фары ее тоже не сможет пострелить. А если сможет, то нужно подлетать на саму точку, где ее могут убить ДД. То есть ее вообще нельзя заметить. То есть вот я на второй этаж поднимаюсь, и ее не видно. Обычно враг не будет так рассматривать. То есть вот, ее не видно. Ее видно только со спины, но со спины уже защищать вряд ли кто будет. Вряд ли кто-то будет смотреть в спину на этой карте. Даже на этом балконе ее не заметить. Тебя ждет славное будущее. И вот, следующая турель ставится у камня, когда враги уже захватили поинт. Запрыгиваем между камнем и стеной и хилим ее, бьем по ней, прокачиваем. Эта местность не очень хороша, эта турель очень быстро уничтожает, но она просматривает все. Вот, встаем, нажимаем назад, так камень нас выталкивает и бьем по ней. Да, Торбьерн защищен здесь от вагонетки, но он не защищен, если враг пойдет слева. Тот же самый Гензи и так далее. То есть вот, он так пострельнет и сразу вас в голову пойдет. Так что, вот, турель все просматривает. И будет хорошей защитой, но ненадолго. Также это работает только когда враги только начали вести вагонет. И у вас идет перестрелка в этой арке. Набор ультимейта хорошо. Также можно поставить турель справа от дороги. Она тоже будет все прикрывать, но она не будет такая эффективная. Так ее можно будет легко убить. Очень легко. Сейчас я покажу, что она будет простреливать. Вот здесь доставим турель. Можно еще одну поставить. Это уже как вы хотите. Сейчас я покажу, что будет простреливать эту турель. То есть вот она будет смотреть на лестницу.
на саму дорогу. Справа проход. Слева проход. И еще у танка зона. Перейдем к следующей турели. Следующая турель ставится, когда уже враг на половине к подъезду на второй поинт. Ставится она вот сюда. Работает она только в том случае, когда битва идет под мостом. Турель очень сложно заметить. И также она покрывает очень большую местность. Также за этим щитом можно стоять Торбьорну и ее хилить без опасности. Также сразу предупреждаю, лучше репикнуть Торбьорна после первой точки. Он становится не такой эффективный. А если фара, то точно репикайте. Итак, сейчас я вам покажу, что турель будет охватывать. Ее никак не видно, так что если враг будет оббегать сзади, то ее тоже не увидеть. Вот стоим так, бьем, мы можем пострелять, еще выйти. Будет она просматривать вот что. Весь мост вверх и дорогу, где пойдет вагонетка. Следующий турель ставится в том же месте, только справа, когда враг уже подъехал почти ко второму поинту. Она будет просматривать всю дорогу, часть моста, лестницу и сам поинт. То же самое стоим, бьем за щитом. Эту турель не видно, когда враг будет подъезжать. Вот только до этого места. Следующая турель ставится, когда враг уже схватил второй поинт. Она очень быстро убивается, но, возможно, сдержит врага некоторое время, если файт будет идти у второй точки. Она ставится здесь, вагонетка едет, и вот справа турель. Она защищена, если только вас не обойдут. Следующая турель ставится на возвышенности, на балконе, можно так сказать, на выступе. Можно ставить чуть поближе, чтобы укрыть за стенкой. Она будет защищать, тоже быстро умирает, и будет защищать начальный проход. Если фара, то лучше репикнуть Торбьорн. Следующая турель ставится с той же стороны, только с другой стороны, на том же месте. Защищает она аптеку и обход со спины. Когда уже враг подъезжает к третьему поинту. Можно ультануть. Здесь самая лучшая реализация ульта это на этой турели. Следующие две турели будут стоять уже у третьего поинта. Они у самого спавна, то есть ставим на углу и бьем тоже за стенкой. Советую сразу репикнуть Торбьорна, если у врага фара. Либо репикнуть Торбьорна сразу после первой точки, так как он не такой уже эффективный. И следующий турель будет стоять тоже у спавна, только с другой стороны, с другого выхода. Ломаем забор. Тоже сидим за стенкой и бьем его. И он тоже будет защищать главный проход. Всем спасибо за просмотр. С вами был Альтрон. Ждите следующих видосиков. Всем пока.